Вот представляю вам Елену. Сейчас она мне рассказала очень удивительную историю. Хотел ее сразу зафиксировать на видео. Она поделится результатом использования продукции. Здравствуйте, меня зовут Савкина Елена. Хочу сказать, что чисто случайно я познакомилась с продуктами Фиторайс и подумала, что надо бы взять маму и приехать сюда. Почему маму? 40 лет она болела астмой, она работала в шахте 40 лет, и все легкие были засорены углем. И мы с ней приехали, купили, нам посоветовали разнохвою, прополис и инхалат. Когда мы вышли за пределы данного офиса, мама сказала: ну, это, наверное, развод, лишь бы только деньги отдать, это ничего не будет помогать. И каково же было ее удивление, когда через 2 недели она... Через неделю сначала: ой, я меньше стала кашлять. Через 2-ю неделю: ой, я почти не кашляю. И она практически отказалась сейчас от ингалятора. И я хочу сейчас просто позвонить ей, так как она не в Москве, и задать вопросы. Вы сами сможете услышать это. Поставить на громкую связь. А мы прямо сейчас это будем делать? Да, почему нет? Ну, давайте экспромтом. Ну да. Мамочка, мам, я нахожусь в Фиторайсе, и людям интересно, вот как насчет того, что помогли тебе вот разнохвоя, прополис мы с тобой взяли, и инхалат. Скажи, пожалуйста, результат. Хороший результат. Кашлять я перестала. Ингалятором почти не пользуюсь. Вот, редко когда, только для профилактики. Что еще сказать? Очень хорошие средства. Единственное, мне средство не понравилось, это мазать ноги. У меня сильная аллергия. Я сегодня помазала, у меня как начало из носа, и чхаяла я, и кашлял, все. Вот это. А остальное все очень хорошее. Мам, ну это, наверное, из-за того, что у тебя аллергия на какой-то препарат. Ну, наверное, конечно. Вот. А это очень хорошее все. Все надо покупать. Потому что таблетками так не вылечить. И сколько побочек, да, мам? Особенно ингаляция, которая у тебя, она же побочек имеет невозможно сколько. Да. Ну, я считаю, что это очень даже хорошо, что открыли вот это вот, как правильно назвать, не знаю. Офис Фиторайс. Офис, да. Люди будут покупать и будут их благодарить. И Бога, и их, что они открыли. Ну, что вам еще сказать? Спасибо большое за отзыв. Спасибо большое. Спасибо, мам. Пожалуйста. Ну что, друзья, вот такие вот у нас волшебные чудесные продукты. Чай анхилан, медовая смесь серебряный прополис и смесь масел разнохвоя.